Друзья, мы рады вас приветствовать. Это проект «Испытано на себе» на канале Якутия-24. И сегодня у нас будет очень интересный и творческий выпуск. Дело в том, что, я думаю, по тому антуражу, который вокруг меня, вы поняли, что мы находимся в мастерской скульптора. И скульптора непростого. Познакомьтесь, это Николай Чечасов. Приветствую. Очень известный скульптор, и я думаю, что горожане, конечно же, видят все скульптуры, которые сделаны именно в этой мастерской и скульптором Николаем Чечасовым. Николай, ну расскажите нам, наверное, вначале про профессию скульптора, да? Это профессия или призвание? Образ жизни. Образ жизни. Да, потому что, ну, как и у ученых, у писателей, у нас нету такого разделения. Вот я пришел на работу, я работаю. Работа у тебя занимает весь процесс твой жизненный. Даже если занимаешься какими-нибудь другими делами, ты все равно думаешь о том, что ты будешь делать или что ты уже делаешь. И в голове все время крутится, и поэтому кажется, что для людей кажется, что человек работает только в мастерской, а на самом деле у нас у всех творческих личностей вот, процесс бесконечный, как бы, на весь день, на всю жизнь. И поэтому, наверное, это образ жизни больше, чем какая-то профессия или это. Ну да, это профессия, потому что мы этим зарабатываем на жизнь. В том числе. В том числе, да. Ну, действительно, получается, что вы постоянно в этом процессе находитесь, да, то есть, если, например, некоторые профессии можно домой прийти и обо всем забыть, да, то есть до следующего рабочего дня, то как творческий человек, скульптор, он все время думает о своих работах. А вот бывали такие моменты, когда вот у вас озарение прямо, ну вот, может быть, бывает такое, что скульптура не получается, что-то вот нужно добавить, и вот озарение приходит именно дома или во сне. Ну, во сне не было, а так, да. Ну, там даже, если взять творческие работы, ну, творчество это значит, как это, ну, для себя, там, для того, чтобы выразить свое эго, там, показать то, что у тебя там накипело на душе, или просто что-то красивое сделать. Даже вот на рыбалке рыбу вытащил, да, она как-то красиво лежит, извивается, сразу в голове образ какой-то, можно сделать что-то такое интересное. Ну, такая вот обычная даже бытовая ситуация. Ну, а так, да, многие работы, которые ты делаешь, они свободны от работы время, от лепки время приходят какие-то хорошие идеи, какие мысли. Особенно хорошие идеи приходят, когда ты уже все сделал, отлил, поставил, установил, и через месяц, надо было сделать вот так, это будет лучше. А что в этом случае тогда делается? Ничего. Записывается в блокнот, надо было сделать так. Действительно, то есть любой блик солнца, да, что-то такое, какой-то процесс или ситуация жизненная, она может... Лужа, там, дерево, человек прошел, книжку прочитал. Все это меняет, ведь поэтому многие художники не смотрят свои работы, то есть не любуются своими работами, потому что они замечают там ошибки, то, что можно сделать лучше, можно было переделать вообще. Кажется, что-то такое перекликается, а иногда некоторые сюжеты, да, снимаем, и я что-то не хочу даже смотреть, думаю, ну, пусть будет как есть. Вот. Это творчество. Скажите, а вот, допустим, ну, может, сложный вопрос, а вот какая ваша самая любимая работа, которую вы сделали? Моя? Да. Ну, для вас именно. Вот после которой вы сказали, все, ну, вот не было такого момента, что вы хотели вот сделать что-то получше, исправить. Нет, такой работы нет пока. Если я такое сделаю, значит, мне уже пора на пенсию. Заниматься там мемуарами. Там. То есть нет предела совершенства? Ну, не то чтобы нет предела совершенства, но если, как наш учитель говорил, когда ты доволен своей работой, то ты уже устал. Очень интересные слова. Наверное, прежде чем мы приступим непосредственно к практике, да, мы сейчас расскажем, какие бывают, да, скульптуры, из чего делается, и вообще посмотрим, вот, ну, несколько работ находится здесь, в том числе и достаточно исторических, да, которых знают все жители Якутии, да я бы даже сказал, наверное, и мира, да. Вот из чего делаются в основном скульптуры? Скульптура, ну, начинается у нас все с карандаша и бумаги. Мы все, как обычные люди, читаем, образ приходит, все равно мы зарисовываем. А потом из пластилина или из глины, ну, эту работу пока
нельзя показывать. Ага. Из глины или из пластилина лепим модель. Мгм. С модели мы снимаем форму. У нас есть форма Так. с одной модели. Это комбинированная форма, гипс, Вот было, да, с этим силиконом. М. А после этого снимается восковка, восковая модель. То есть туда заливается воск? да? Туда заливается воск, да, вот уже вот залитые вот лежат. Вот. Пыльно-грязно. Мгм. Ну, творческое. Да. Заливается воск, потом на воск, с воска снимается еще одна форма, воск вытапливается, и туда уже заливается металл. Там алюминий, бронза, латунь. Испытано на себе. Ну, вот, кстати, я не особо фанат, да, не смотрел сериал «Игры престолов», но вот это я знаю, что это Джон Сноу, да? Да, это это восковая модель статуэтки для Джорджа Мартина, писателя, который написал «Сагу льда и пламени», Мгм. по которой снят сериал. То есть у вас здесь рабочий материал находится, да? Да, А вот это сначала появляется Модель, это, да. вот эта модель. да. Вот обратите внимание, друзья, вот эта модель, она сделана из гипса. Да, ну, сначала было сделано из глины, а потом гипс, чтобы, ну, сохранился. Глина И сохнет, потом ломается. уже вот восковая часть. И, я, кстати, вижу знакомый силуэт. Можно взять, да? Да, Все горожане знают эту скульптура дворника, которая находится около кинотеатра «Центральный». Вообще, очень интересная идея. Она как вот пришла к вам? ну вот как раз во время отдыха. То есть сначала это был дворник, как в мультиках, там человек в шапке, с Мгм. метлой. А потом, ну не знаю, как-то мы с нашим дворником во дворе постоянно что-то разговариваем, пару слов перекидываемся. Мгм. Такой интересный был такой человек. И проходил, здоровался, разговаривал. А тут дворник поменялся. И как бы я тоже по привычке поздоровался, ушел, не поздоровался. Там, странно как-то. Мгм. Настроение плохое, что ли. Уехал. На следующий день тоже иду, тоже поздоровался, он тоже не здоровается. А дворник, оказывается, поменялся. Ага. А я и как бы и не заметил. Поэтому пришла идея, то есть сделать так, что как будто со спины, да, дворник. Ну, лицо не получалось, и решил, что с двух сторон. Все равно мы не знаем, как дворники наши выглядят. Ну, в целом, да, очень интересная сама по себе идея. То есть я по-моему, до того момента, как была статья, по-моему, про дворника, да, именно вот то, что он как бы всегда со спины, я почему-то даже на это не обращал внимания. То есть, я вижу, что скульптура новая, да, и как-то, дворник. А оказывается, вот такой вот посыл интересный. Но там было еще смешной момент, когда мы ее открывали. Ага. Приехали вот комиссия с мэрии, которая вот это всем занимается, открытием, презентацией. Мгм. У них паника началась, с какой стороны ставить микрофон. Где это фасад, да? Да, где фасад? Фасада нет. Здорово. Вот. И так, вот здесь видим вот бронзовые, да, уже отлитые. Бронзовый, латунный, да, это статуэтки на премии Дарханус, на языковую премию Новгородова. Мгм. То есть это вот в Да. процессе изготовления сейчас уже. Ну, Готовые, почти готовая, да. Осталось немного. Ну, а мировая известность, конечно, вот эта вот статуэтка, это копия, да? Да, это копия, ага, это Копия Оскара. для себя. Ее хотели кому вручить? Почему хотели ее И вручили. да, ага, стоит в офисе у Леонардо Ди Каприо. Вот такая вот. Причем, надо сказать, что это прямо как это, то есть килограмм 1,5 есть, наверное? 2,5. 2,5 килограмма. Да. Такая увесистая Весь статуэтка. как Оскар. Прямо, Не, ну тот Оскар серебряный, он легче гораздо. Ага. А настоящий Оскар 2,5 килограмма, там искусственный мрамор, там медь и так далее. В целом, допустим, можно к вам прийти в мастерскую и почувствовать, как это, да? Да. Чувство, когда ты держишь в руках Оскар. Да, интересно. Здорово. Ну, а сегодня мы, соответственно, друзья, перейдем к следующей скульптуре. Мы сегодня будем работать с этой статуэткой, да? Эта скульптура, она поедет в город Мирный. Это
городской там, персонаж, можно сказать, да. Это, был такой песик Филя, который трагически погиб, и горожане хотят ему поставить, ну, и увековечить его. Это как, ну, все мирницы его знали, поэтому хотят его увековечить. Вот я работаю уже над ним месяц где-то. И как раз сейчас мы порасчесываем его, сделаем шерсть, поработаем над фактурой. Пока анатомически он уже есть, а самое сложное осталось это детали. Я правильно понимаю, что вот это уже, ну, основа, да, самой скульптуры, или она будет отливаться? Да, опять то есть также это- будет сниматься форма, заливаться воск, весь процесс. То есть это самая вот основа, да? Да, Хорошо. тут даже вон лапы не пролеплены, половины лица нету. Ну, давайте начнем. Испытано на себе. Сейчас, на самом деле, может быть, по мне не видно, но я очень волнуюсь, потому что ну, вот скульптура, над которой работает, да, Николай Чечасов, и сейчас у меня есть возможность, ну, в прямом смысле приложить к этому руку. Но я думаю, что под руководством Николая все это пройдет гладко. И с чего мы начинаем? Начинаем мы С глины? С глины. Немножко надо вытащить глины. Глина это специальная, да? Она откуда? Какой-то Это вид кембрийская глина, остатки трилобитов и всей той живности Кембрия. Ага. Как и вся глина, она разными слоями, она с разных эпох получается. Это глину вы специально закупаете или добывается здесь, в Якутии? Можно... В Якутии есть глина кембрийская, просто доставить ее в Якутск это дороже получается, чем купить это ее в Петербурге и привезти сюда. Ну, у нас республика слишком большая, и дорог в ней очень мало, как вы знаете. Действительно. А в каком виде она приходит? Это как цемент, порошок? Да. То есть его потом Мешков. добавляете в воду и Да. до вот такой вот консистенции. Инвайт, просто добавь воды. Так, ну, мастер-класс. Не сколько мастер-класс, у нас как бы мы работаем как дизайнер, говорит, по референсам, да. У нас есть, ну, как бы раньше пользовались фотографиями, распечатками. Сейчас новые технологии, у нас планшеты. Вот Филя, и он такой лохматенький. Мы должны сделать такую лохматость. А чтобы сделать эту лохматость, мы подсмотрим эту лохматость у других более... Детализированных фотографий, да? Не сколько фотографий Фили, а просто с подборки разных скульпторов, да. Чтобы ориентироваться, чтобы это нам было проще работать. Как видите, они не похожи на Филю, ну, чуть-чуть чем-то, да. Но есть кусочки, которыми мы будем пользоваться. Но в целом Фили, получается, это как порода у него больше как терьер, да? Хоть он и бродяжка, да? То есть он больше на терьера похож. Больше на терьера похож, да. Такой с расцветом Эрдель терьера, по-моему, если я не ошибаюсь. Ну, Эрдель, Фоксик, что-то такое. Ну, мы сейчас воспользуемся его фотографией, потому что здесь очень характерные такие баки, и мы будем делать эти баки, потому что я пока еще их не начал лепить. Это вот здесь, да? Да, вот здесь вот в районе бакетбардов, где баки у нас есть. Сначала набираем массу, а потом формируем массу стыками. Стыки это такие деревянные, ну, иногда медные рабочие инструменты скульптора. Ну, формируем шерсть. Объем, да, примерно? Да, примерно. А потом уже более тонкими инструментами доводим его до желаемого эффекта. Просто делаем такие довольно хаотичные, и потом, когда будет что-то получаться, мы ее зафиксируем, а то, что не получится, мы перелепим. Это легко. Я смотрю, я прямо это даже боюсь трогать. Потому что всегда, ну, как впечатляет, да, когда вот тоже... Вот мы делали пленэр, был пленэр на улице, да, художники. И вот, как бы казалось бы, ну, сделать картину, ну, тоже не так сложно, да, ну, что-то нарисовать. Но
сделать это композиционно, красиво, верно и подобрать краски. Тут тоже, допустим, сделать определенный объем и так, чтобы это все гармонично смотрелось, мне кажется, это очень, очень сложно. Ну, это приходит все с опытом только. Ну вот, глина. Так, попробуй давайте. Да. Вот мы будем лепить вот этот вот кусочек небольшой на шее, он довольно большой. Мы его налепим из 3-4 маленьких кусочков. Вот подобный, да? Да. То есть я вот сейчас просто Да. сюда. Прилепляем. Как? Давим, нормально. Так. Еще глинки. Вот прямо вот кусочками вот так вот можно, как сосульки, налепить. Вот так, да? Да. Ну, выше. Выше? Да, смелее. Не страшно. Мы его можем переделывать часами, сутками. Я вон голову памятника Лены слепил раз 5, наверное. 5 раз переделали? Ну, то Вот. есть делали эти... Полностью доделывал, вечером уходил довольный, утром приходил и полностью разбирал и собирал заново. Ничего себе. Это Вот что значит творческий процесс. Так, теперь достаточно. стыком, да. Теперь я как Просто бы... большими кусками вот смотрим сюда и просто можно надавить прямо. вот Да, делаем грубо. шерсть. Ага. Просто делаем форму, что он примерно вот такой вот формы, а потом более мелкими стыками уже правим. Так. Да, теперь можно уже мелким. Можно петлей ее, и можно вот так вот Подстрелить. фигурно. Ага. И с другой стороны этим кончиком. Так, ну здесь, наверное, подправим уже. Да. О, нормально получается. Слишком ровно, кажется. Да, слишком ровно. Вот, уже все заметно, да, все уже чувствуется. Чуть-чуть добавим там, где по форме, Так, чуть-чуть, да. сюда, да? Да, лишнее убираем. Работа у нас грязная, так что пачкаться не боимся. Сколько Вот. глина сохнет? Ну, если жарко, то в течение минут 20. Поэтому мы ее все время сбрызгиваем водой. Так, И укрываем полиэтиленом. Да, вот теперь вот здесь вот глубже нужно взять. вот здесь, да? Да, ага. Ну, тоже фигурно как так. Более художественно. Да. Так, хочется вот как-то здесь так провести. Да, можно. Не, смелее, там поглубже надо. Ну, специально такой маленький инструмент, чтобы не слишком глубоко. Можно вот этим. Все понял. Так, Да. можно поглубже, да? Да. здесь? Нужно. Нужно даже. Да, вот. И вот там вот внизу, получается, у него же здесь расширяются волосики, да? Убрали в эту сторону. Взяли кусочек глинки, добавили посерединке. Вот так вот. И тоже прочертить, да? Ну, можно чертить, можно пока оставить. Вот здесь вот надо подобрать, если многовато. Можно вот этим, более квадратный, не острый. Надо углом взять. Как угодно. Главное вот это вот лишнее убрать. Вот можно ее прямо вырезать. Вот так, да? Не-не-не, нижнее вот это вот. Вот это. Просто берем, выбираем. Так много. Да. Потом чуть-чуть здесь подправляем, маленько выглаживаем. Вот, уже. Так. Теперь внизу смотрим на фотографию. Здесь дырочка же есть, вот здесь вот добавить ее. Так, да? Да, поглубже ее. Да. О. Ну вот. Теперь идем дальше. Добавляем сюда баков. Вот у него за ушами. То есть внутри ушей вот такие. Вот здесь, да? Прямо много туда. Так? Да, еще больше. Вот сюда, да? Не, выше чуть-чуть. Выше? Вот Да. здесь? О. Дави. Это же глина. Вспоминай детство. Сейчас я вот не могу припомнить, что из Можно глины клей делали. Ну, не клей, ну, не статуи. глина, а там пластилин. Не, с Грязь детства я на помню, улице. да, этот, что-то делала. Сюда, выше, да. Но мы пульки для рогатки сушили.
Это мы вот эту делаем часть? Не, вот эту нижнюю. Вот это, да? Да. Ага. Ну вот, в принципе. Ну, можно еще чуть-чуть добавить. Мгм. И тоже стеком ее прямо выделить ее, вырезать. Там же вот такой вот прямо четкий след есть. Ага. Вот отсюда. Мы ее прочертим. Так, стек вот этот. Можно маленький, можно Вот этим? большим, да. Без разницы. Так, нужно сделать... Вот эту вот линию, чтобы отделить морду от уха. Не, смелее, а не поглубже. Да. Так. Ой. Да. Да? Это Так. до последних штрихов это такой момент у нас по 1000 раз меняется. Ага. Так, Поэтому- потом слишком симметрично тоже, наверное, не Да, очень. ага, Так делать? да, можно чуть-чуть. Ну, не прямые, а такие волнистые. У него шерсть такая волнистая, и поэтому волнушками. Да. Во. Отлично. Да. У вас как-то быстро получается, да, по-моему, этот глины снимать? Как? Зажимаю? Да, Я ага. понимаю. Просто А, почему-то остается. Так, вот здесь у него торчит. Вот эту надо налепить тоже вот эту часть, да? кусочек. Так, а он у нас находится Прямо под этим вот сюда вот. вот сюда. Да. ага. Так. Не приминать сильно, а так просто сформировать его, налепить такой бортик. Вот так вот. А, Вот, а потом у него внизу тоже вот такие же сосулечки такие. здесь. Тоже налепить. И побольше. надо. Побольше надо кусочек. Побольше. Ага. Еще побольше. Еще побольше? О, нормальный такой кусок. Вот сюда, да? Ага. О, отлично. Тоже его так вот бортиками чуть примять. О. Потом берем большой стек Мгм. и делаем вот эту вот складочку. Вот так. Так вот берем и приминаем все вот это. О, тут попробуйте, покажите. Слишком радикальные движения. Нет. А, Просто мы чуть-чуть доведем вот эти вот. Они же слеплены. Просто мы чуть-чуть довели. И вот с этого вот бортика они еще идут вот так вот. Волнушка прям вот так вот. тогда еще надо добавить Да, много глины берем, прям кус. Нет, маленький, поменьше. Ого, настолько много. надо чуть-чуть его раскатать. Ну, Так. руки-то надо испачкать. Ага. Так, как, двумя руками? Ну, можно и двумя. Так сделали. Да. Прямо такой колбаской вот так вот Ух положить. ты. Очень ответственно. Вот так? Да. Вот сюда прямо? Да. И его туда хорошенько примять. Да. О. Ничего себе. Сюда захожу немножко. Да. Так. Ой. Угу. Да не страшно. Может надавить прямо. Так. Ага. Вот. Теперь нарезать вот эти вот локоны, как бы, да? Вот прямо Да. сверху вниз, да? Вот так? Да. Так. Насколько глубоко? Глубоко. А потом мы будем еще подлепливать и формировать, ну, чтобы они были не одинаковые. Ага. Вот здесь вот большой кусок надо убрать. Так. Прям большой. Не ближе сюда. Сюда? Да. Тоже так, да? Да. О, Ой. да, потом чуть-чуть. Мгм. Так, здесь тоже, да? Да, ага. Теперь стейками поменьше, чуть-чуть подправить, сделать такие. Пригладить чуть-чуть порезать. Так. Да. Оказывается, чуть-чуть торчит. Вот примнем. Что торчит? Вот это торчит. А. Чуть.
Застегнем. Я еще даже не дожал как будто, да? Да. Так. И... Потом, как приеду в Мирный, Да. посмотрю на собачку, а здесь будет совсем другой рисунок. Почему? Я обязательно оставлю. Оставили, Да. да? Тогда надо сделать идеально. Теперь можно формировать его чуть-чуть. Это. Не, это уже было Так, лишнее. лишнее, Да. Ой. Так. Вот здесь есть маленькие зубчики, и мы плоскостью ее просто будем выравнивать. А, Вот так вот. Все, что мы сделали, просто его будем так вот выравнивать. А в целом вот эти инструменты, да, вот я знаю, что у художников там, да, кисти определенные, там, шерсть, да, ну, какие-то такие, то есть нюансы. У скульпторов попроще или тоже к инструментам отношения, ну, то есть как должно быть именно качественное? Ну, в целом, вот я, допустим, смотрю на стек, да, это Да. такая вот, ну, железка, Железка. изогнутая. Да, ну у нас, допустим, вот эта вот петля, она медная, стальная. Здесь вообще без петли. Ну, мы как бы, это готовые стейки, просто я дорабатываю их немножко. То есть под себя, под себя, да. для чтобы удобства, удобнее. да? И все. А это самодельный. Так, вот так вот, да, делаем? Да. Во. Вот здесь вот, где остаются вот эти вот шрамы, их тоже нужно выглаживать. Так, Нет, вот только эти стороны. чтобы это. Ну, кусочек гипса. Ага. Его вытащить Вот. надо, да? Или вот эти Ага. куски, да? Да, лишнее убрать. Так, если что-то хочется его туда подмять. Да, конечно. Так, немножко. Потом. Ой. А? Обратная сторона. Какой? Вот этой? Нет, которая зубчиками. Потому что которая ровная часть, она оставляет поверхность неровной. А которая зубчиками, она выглаживает. По этой стороне, вот так вот ее просто. Внутри. Да. Угу. Выглаживаю. Вот осталось невыглаженные. То есть мы сейчас вот эти лишние, как бы, Да, шероховатости убираем, да? да. Все, шерсть готова. Ну там добавим еще пару штришков, чтобы выделить. Это шерсти много сделали, это еще наверху не забудь. Так, где? Где наверху? Ну вот эти вот все, наши баки, Ага. уши. В целом, эта часть еще надо доработать, да? Вот это убрать, да? Да, ага. Лишнее подбираем. Что-то не хочет отрезать это. Ну, тогда можно примять. Вот. Теперь баком. Так, вот эти, да? Да. О. Смелее. Если что, налепим заново. А вот, допустим, когда рассказали, да, про случай с скульптурой Лены, да? Приходите с утра и полностью заново лицо делаете. Ну вот тогда получалось так. И сколько за один день можно как бы сделать, да? Довести до ума нет, а сформировать, да. Ага. Конечно. При надлежащем опыте и сроках, которые всегда поджимают. Так, где еще добавить? Вот эти вот причесать. Вот эти вот перечесать. Да. Так, да? Ага. Ну. Отлично. Ой. Нет, просто мы прижмем вот так вот. Ага. Ну, на этом пока достаточно, потому что глина еще слишком сырая. Она должна чуть-чуть подсохнуть, чтобы такая была дубовенькая. Еще Да, подрезать потом. Теперь мы перейдем к нашему глазику. Глазик. Да. Так. У нас все крутится. Это шоу. Это рабочий планшет, поэтому его тоже можно чуть
зафиксировать. Вот. Мы сейчас будем делать такое глазное яблоко. Вот эту вот штучку оставляем, это блик. Да, мы его будем выравнивать. Ну, ты будешь работать с этим глазом. Это еще более тонкая работа, я так смотрю. Это очень... А блик должен быть одинаковый вот здесь и вот здесь, да? Ну, с этой стороны. Да. Ага. Сначала мы глазик выровняем, просто вот, Ага. вот так вот. Со всех сторон сделаем его круглым. Так. Чистим стык и такими полукруглыми движениями. Да. Так, это левой рукой, я-то правша. Не, ну и левой рукой. Это Ой, работали. неправильно? Не, нормально. Нормально. Можно пальцем. Пальцем? Да, мне просто пальцы слишком толстые, чтобы подлезать туда. Так, а вот эту часть Да, подровнять надо. да, чуть-чуть подровнять. Так. Нужно этим сверху правой рукой. Так. Угу. Мастер. Так. Ну, о, да, отлично. Ага. Еще чуть-чуть. Вот, это, Края, чтобы были ровными. вот эти, да? Да. Так. Это даже, наверное, я вот по себе, да, по нашему, как можно сказать, поколению, да, мы отвыкли работать, ну, с чем-то вот таким вот материальным. Привыкли там что-то на компьютере делать, да, там в планшете, в телефоне. А вот чтобы руки у нас привыкли только кнопочки нажимать, ну вот эти, работать с экраном. Если вы, друзья, не понимаете, о чем я говорю, попробуйте, ну, если ваша работа не связана с рукописным текстом, попробуйте что-нибудь написать от руки. Это уже тоже достаточно сложно. Да, я тоже немного тренируюсь от руки писать, тот полностью отвыкают писать. Ну, мелкая моторика, все. Там что-то нужно записать. Это ладно, по работе я там еще Вот, теперь как-то мы пишу. формируем Ага. зрачок, мы просто его рисуем. Нет, сначала острой стороной мы его просто рисуем кругляшок. Вот этот. Да. Он почти занимает весь зрачок, но Чё себе. мы его должны нарисовать. Так, это надо вот здесь где-то. Просто круг сделать. Не, Ой. это блик. Сам Блик? зрачок нужно сделать. Большой, Большой, да. То, что мы будем вырезать. Да. Вот это проблема. Так. Ну, нарисовать кругляшок. Это даже в детском саду это можно сделать. Так? Да. Ну, отлично же. Главное, чтобы собачка не была косой потом. Да, вот. Нормально? Ага. Да. Теперь обратной стороны. Вырезаем. Мы да? же блик оставили же, да? Ты же примерно видел, да? Ну вот примерно где-то. Да. Ага. И вот Он должен быть этим вырезаем. Сразу много или по чуть-чуть лучше? Лучше от центра. От центра. Да. Не от края, а от центра. Да. И по полукругу вести его. Не кусочками, а так сразу. Сразу Как ложкой поглубже? мороженое. Так, я боюсь, этот блик наш. Не, ниже блика надо брать. Ой, правильно? Нормально. Да. О, да. Так, вот где-то здесь. Да. Ага. Ну, сначала можно грубо, а потом там все равно ровнее. Ага. Вот эти, может, которые поострее. Так. Но все равно край придется этим. Края блика этим делать. Ага. С этой стороны просто вырезаем. С той стороны. Вот так, да? Это вниз. Вот так вниз. Да. Все. Теперь нужно заглубиться вот этим круглым Ой. посередине, чтобы это был как зрачок. Да. Круглым? Да, круглым. И вот так покрутить, чтобы он это вырезал. Так. Всё. Так, вот эту вот сюда, да? Покрутить? Как? В середине его чуть-чуть покрутить. Вот так? Это вообще я... Вот так вот. Ага. Таким движением, да.
да? Да, да. Еще? Да, еще можно чуть глубже. А теперь нужно сравнить оба глаза и довести его до того же состояния, как тот глаз правый. А теперь я могу пойти попить кофе. Есть человек, который все это сделает за меня. Вот я целую неделю этот глаз не могу слепить. Серьезно? Да, я уже 2 раза переделывал. Тогда будет написано Николай Чечасов, скульптор, правый глаз Руслана Чирова. Да, да, да. Я так и напишу. Ой, сейчас как бы... Так, да? Угу. Немножко большой блик. Его срезать? Да, срезать. А вот, все правильно. Уже в теме. Еще больше срезать. Слишком выпирает. Да, да, да. Ну его прямо, он по направлению глаза сейчас идет. Его нужно прямо стоя был, чтобы он ловил солнце сам, по идее. Как? Вот так вот. Надо Он сейчас, ты его по форме режешь, а он должен быть прямо. прямой. Да, чтобы он отличался от вообще формы глаза, чтобы он по-настоящему ловил блик. Тут еще это как века, да? Тут нету. Ну его налепим сейчас, хорошо. Еще на работу себе добавил. Берем колбасочку, прилепляем и потом стыком выравниваем, да? Все. Так. Века не хватает. Нет, сверху лучше его подровнять. Так, да? Так? Просто проведи его вот так вот. Плавно. Да, да, о. Сейчас себе. И туда слизник туда продавить. В самом Слизник? конце вот так вот. Провел же. Сладко ты туда вдавить. Ой. Вот так? Да, и туда вниз. Не, это вверх, надо же вниз, Так, вниз. чтобы Ой. слезы капали. А, А то тебе слезы капают слезы вверх. текут вверх. Слезы текут вниз. О, да. А вот это вот, А это подровнение. о, отлично. Так. Испытано на себе. Да, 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 да. Сверху верхнее веко туда вдавить. Тоже вот так? Да, да, точно так же. Все точно так же. Да. О. Ой. Так. Если что-то не получится, то долепить. Вот это приравнять, да? Ага. Да, да, да. Ну, может быть, даже это. Стакан? Нет. Не, нормально, нормально. Отлично. Теперь вот со стороны носа вот это исправить. Эту часть. Так что, да, чтобы у тебя это... Зрачок круглый был, сейчас он немножко на козий похож такой. Овальный. Так, не поравнял? Сравнял? Нет? Не, вот этот край, да, а сам зрачок он такой немножко овальный, да. Надо вот это подправить, да? Да, Часть. кружочек подправить. Да, да, да. Ой. Так. И внутри тоже так чуть-чуть подгладить. Да, да, да. Остатки. Ой, рука дрогнула. Ну, ничего страшного. Так. Да, во, отлично. И, вот теперь бликорезкой блик. Так, Срезать надо? да, ага, Вот так? да. Чик, одним движением, да? Ну, можно несколькими.
если не получится с одного Вот так? раза. Да. Больше. Еще больше. Она должна быть плоская, да? Да. Ой. Ну, чуть-чуть так подровнять. И край оформить этой же петлей Так. с краев. Вот здесь. Да. Какая тонкая работа. Или тонкая работа — это когда маленькая скульптура, да? Но это тоже не такая большая, грубая. Большая. Это тоже тонкая работа. Как? Угу. Здесь тоже по краям пройтись. Чуть-чуть подровнять. У меня как бы еще, если длинный проход нормально, вот когда мелкие сложности возникают. Ой, нормально. Продолжайте. Так. Тут можно, да, так? Да. И руку там на нос положи, он не сломается. Просто не примнется. Так. Так. Отлично. Ну что, я думаю, что в рамках нашей программы это были завершающие штрихи, но тем не менее впереди еще много работы у Николая. Желаем ему успехов. Ну и мирнинцы уже где-то в конце весны, в начале лета, да? Да. Уже увидят эту замечательную статую у себя в городе. Николаю огромное большое спасибо за спасибо. такую возможность прикоснуться к искусству, потому что я до сих пор у меня мандраж на самом деле. То есть это такое очень интересная творческая деятельность. Ну и желаем вам, чтобы у вас чаще было вдохновение, еще чаще, чем сейчас, да, то есть чтобы когда вы сделали скульптуры, чтобы после того, как вы его приготовили, было не так много желания что-то исправить. Ну, то есть оно должно быть, да? Спасибо, да. Да, должно быть, но тем не менее, чтобы не было критично, Да. то есть чтобы было в меру. Ну, а вам, дорогие друзья, мы желаем здоровья, успехов, ну и, конечно же, удачи. Это был проект «Испытан на себе» на канале Якутия-24. Испытано на себе.